В народе принято говорить: не гонись за модой, делай так, чтобы мода гонялась за тобой. Но если говорить о чеченской моде, то сегодня Чеченская Республика напоминает цветник, как в прямом, так и в переносном смысле. Вещевые рынки и уличные прилавки уступили место красивым магазинам и дорогим бутикам, и под лозунгом «Красота спасет мир» чеченские женщины треть своего свободного времени и финансовых средств тратят на салоны красоты и посещение магазинов, читают гламурные журналы и знают практически о всех известных кутюре мира. Есть, пожалуй, лишь одно отличие между европейской и чеченской модой. Это наш менталитет и национальные особенности. В Чеченской Республике принято одеваться скромно и со вкусом. А то, что вкус у чеченцев есть, доказывает тот факт, что теперь Чеченская Республика вырастила своих профессиональных модельеров-дизайнеров. Что же выбирают сегодня чеченские женщины? Об этом мы поговорили с известными модельерами не только нашей республики, но и за ее пределами Заретой Хампоевой и Рошаной Зулаевой. У каждого есть свой стиль, под который нужно будет подстраиваться, как-то свести с этого стиля с некоторыми заказчиками очень бывает тяжело. То есть ты объясняешь, что это не пойдет, там чуть-чуть надо изменить, давайте так сделаем. Конечно, это не очень легко, но со временем мы к этому приходим. Мне нравится то, что мы пришли к своему, как бы, родному, приходим постепенно к своим истокам. Конечно, мы не в ладне ходим все, но, тем не менее, покрытая голова, скромная одежда. Я бы им пожелала, чтобы они в своей одежде себя чувствовали комфортно и счастливыми были девушки сами. То есть, вот я просто знаю по себе, когда я в одежде, которая мне очень нравится, я совсем, можно сказать, была другая. Несомненно, приятно осознавать, что чеченские модельеры заявляют о себе не только на своей родине, но и в крупных мегаполисах мира, занимают почетные места в международных конкурсах высокой моды и все-таки возвращаются на свою родину и творят настоящие произведения искусства, которые по достоинству оценивают известные кутюрье мира. Именно такой представительницей и является Рошана Зулаева. Она заняла почетное второе место на втором международном конкурсе высокой моды национальных костюмов «Этно-Эрата» в номинации «Этнические мотивы в современном костюме» и стала обладательницей приза «Золотые ножницы». Маленькие золотые ножницы, в которые вместо гвоздика посередине вделан в самом делишный крохотный бриллиант, оригинально красуются на ее обладательнице. Мы приняли участие в международном конкурсе, в 9-м международном конкурсе «Этно-Эрата» национального костюма. Он проходил в мае месяце. У нас буквально был месяц на подготовку. Он проходил в апреле, я извиняюсь. У нас был буквально месяц на подготовку. И вот девочки, мы все вот буквально вот только-только познакомились. Мы тут денно и ношно работали, адская работа и ручная вышивка. Мы не знали, что хотим, как хотим. Да, цель какая-то была, мы даже не знали, как это у нас получится. Вы импровизировали? Да, мы просто импровизировали на голом месте. Даже были моменты, вот некоторые модели у нас вот просто уже не знали, что с ней делать. Мы накидывали ее на манекен и прямо на манекене начинали ее ножницами кромсать. И что-то получалось грандиозное. Сначала мы представляли одно, а в итоге получалось совсем другое, что нас действительно удовлетворяло. Тем не менее, 3 твои коллекции получили диплом. Да, за месяц мы отшили 18 костюмов. Вот эти 3 коллекции: «Зов гор», «Бета-Нур» и «Деларош». Но и это не предел фантазии и профессионализма наших модельеров. Даже самые модные женщины планеты, француженки, которые всегда были эталоном безупречного вкуса, приобретают вещи из коллекции чеченских модельеров-дизайнеров. Удивительно, но факт, потому что в Париже, там, где мода рождается, где она составляет весомый культурный пласт, и, наконец, где ей поклоняются, живет и работает чеченская девушка-модельер Мадина Ахаева. В 2000 году Мадина поступила в школу моды в Париже. Как говорит сама девушка, имея в словарном запасе лишь 3 фразы на французском языке и неисчерпаемое желание познать мир французской моды. Но, несмотря на все трудности, успешно закончила ее. Мадина как губка впитала в себя культуру и традиции Франции, в связи с чем у нее изменились и собственные вкусы. Очень быстро она овладела языком, и у нее появилась идея начать делать что-то свое. Но прежде чем создать собственную марку, молодой чеченский модельер отучилась еще и в Сорбонском университете на факультете истории искусств. И, наконец, она открыла собственный проект «Мад Ева». Переводится с английского как «безумная Ева» и является производной из начала имени и окончания фамилии Мадины.
Сегодня она специализируется на дизайне и пошиве женской одежды prêt-à-porter femme, от блузок до пальто. Несомненно, приятно осознавать, что чеченские модельеры заявляют о себе не только на своей родине, но и в крупных мегаполисах мира. Но одно дело за границей, и наши соотечественники там, и совсем другое дело то, что они предлагают чеченским женщинам. Появилась возможность начать это дома. А это была моя самая сокровенная мечта. Именно исконно вот из дома начать. Это всегда тяжело, потому что нет пророков в родном отечестве. Извне всегда круче. Из дому всегда сложнее. Но вот этот драйв и вот этот весь вот поток, который идет, он все-таки настолько наполняет, да, есть свои сложности. Но тем не менее, мы не сдаемся, мы идем вперед. Я и мои девочки. Да, конечно. И понимаете, когда мы были на первом конкурсе, и люди просто были в шоке. Вот, Чечня, ух ты. И тут такие грандиозные костюмы, полностью выполненные, там ручные вышивки и свадебное платье, достаточно придержанное национальных традиций, в то же время ручная вышивка, когда все подходят, спрашивают, неужели это вы все сами, своими руками, а когда они еще узнавали, в какие сроки это выполнено, то просто они были в восторге. Можно купить и свадебное платье, выдержанное в традициях национального костюма габли. Работа ручная, трудоемкая и отнюдь не дешевая. День свадьбы, наверное, самое главное для любой девушки в плане во что одеться. Обнаженные плечи и глубокие декольте, конечно, сделают любую девушку красивой, но вряд ли этот образ будет выглядеть непорочно. Свадебное платье в стиле габли гораздо более привычно для большинства чеченских девушек. По крайней мере, в последнее время все больше невест выбирают именно такой стиль. И Рошана, и Зарета, каждая по-своему пришли к профессии модельера одежды. Если Зарета стремилась к этому с молодых ногтей, то Рошана сделала свой осознанный выбор и в довольно зрелом возрасте. Если на 10-м международном конкурсе того же Этноэрата были приглашены модельеры только победители в течение 9 лет, которые принимали участие, представляете, какой там поток, там 12 номинаций, в каждой номинации по 3 победителя и 168 стран, да, вот как бы там Иран, Ирак, Нидерланды, Хорватия, Монголия, Китай, вот со всех вот концов, Литва, Латвия, Эстония, все. И вот среди всего этого потока и на 10-м международном конкурсе, да, вот представляете, за 9 лет сколько раз, вот сколько было этих победителей, мы попали в 5 лучших и взяли золотые ножницы. Многие чеченские модельеры, как и Зарета и Рошана, сходятся во мнении, что и в будущем высокая мода в Чеченской Республике будет испытывать влияние традиций, и, соответственно, развитие получат более закрытые наряды. А мини и миди вряд ли будут предлагаться чеченскими модельерами, по крайней мере, в родной республике. Вы знаете, просто одежда всегда должна отражать какую-то внутреннюю красоту женщины. Она должна быть практичной, удобной, стильной. А мода, она всегда меняется. Остается стиль. Чеченское общество сегодня переживает этап своего возрождения. Соответственно, происходит и пересмотр многих ценностей. Что-то окажется на свалке истории, что-то получит новый импульс для развития. Чеченская мода сегодня стала неотъемлемым атрибутом общества. Она не похожа на французскую или итальянскую. Она также самобытна и неподражаема, как и сами чеченцы. I don't believe you, you're not the truth.